Всем привет! С вами Вероника. И сегодня я буду рассказывать вам истории... Истории... Одну историю. Называется она костюм. История ФНАФ. Это... Это история из пятой Фредди. Первая часть. Начинается противный скрип кнопки, стук, опускаемой двери, безопасность. Майк ужасно жалел, что оказался на объявление о работе в пиццерии. Всего лишь охранять аниматроников по территории заведений. Вот. Вот. Только вот кто его будет защищать от тех самых аниматроников? Ага. Тихий скрип металлических суставов, изберущих дыхание калька, нарушал тишину. Наконец, железная дверь взялась. Майк мог, смог открыть дверь, ведь на ее закрытие неуравнимо расходовалось эвакуационное пространство электричества. Парень, торопливо начал смотреть на фонарь на внеземном, Слышал, вот он слышал, как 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 он он слышал, как один раз он слышал, как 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 Иисус за секунду от того, как она загрызла охранника. Майк помнил, как квартал внизу шалил в бутварь по его ноге. Две недели ходил с несчастный, на несчастной, в поврежденной конечности. <связывая> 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 в левом проходе показался за. слишком мало. Ну же, уже пять часов, еще немножко. Справа показалась курица, черт возьми. Один процент и пятерка на часах. Неужели Майк погиб? Наконец напряженная тишина прервалась смехом медведя, медведя аниматроника и внезапной темнотой. Вот, звуком отключения генератора темноте замигали глаза. Звучала тихая мелодия из Майк не мог пошевелиться, не мог издать ни звука. Охранник оцепенел от ужаса и лишь смотрел на горящие, светящиеся глаза медведя. Сознание затуманилось, а тело отказывалось принимать попытки спасения. Внезапно прозвучал будильник, завещающий о наступлении шести утра. Майк потерял сознание, падая на пол, два краем уха услышать, как отключается механизм аниматроника. Парень смог дожить до утра, он спросил вооружение ей. Очнулся Майк в комнате для отдыха персонала. Рядом сидел тот самый охранник, который спас его когда-то. Ну вот, ты наконец пришел в себя. Нелегко, видимо, тебе обрешло себе Он даже посидел. Сказал парень, указывая на посидевшую в майка. Они почти добра добрались в до. город. Только их смог выдавить из себя. Ах, а ладно. следует. Ну ладно, всем удачи. Подписываемся на канал. До